Свобода слова не синоним беспредельного права на оскорбление. Мишель в своем платье с коротким рукавом рядом с Меланией выглядела как ее неизвестно почему оказавшаяся здесь домработница, только что снявшая белый фартук. Европа тут же почувствовала себя покинутой любовницей Барак Обама. Но что в его силах? Он уже словно евнух, ничего не может, а Обама... размахивая руками, словно он в джунглях. Ущербный политический старец Джон Маккейн. Трык, и та же грань меняет свой цвет. Какой нужно, такой цвет в оценках и будет.